Я очень часто супругу свою просто своим храпом изгоняю из комнаты. Это же не безобидная штука. Нет, это не безобидная штука. Воздух в легкие не проходит. Это называется как раз обструктивным апноэ сна. Обструкция – препятствие, да? Апноэ – остановка дыхания. Несмотря на громкие звуки храпа, эта болезнь немая для пациента. Можно храпеть 10, 15, 20 лет. Конечно, он вполне может пропустить тот рубеж, за которым уже случаются ночные сосудистые катастрофы. Инфаркты, инсульты. Прекрасный пример – это Илья Ильич Обломов, который апноэ заболел достаточно рано. Ему не было еще 50, Обломов умирает от 3-го инсульта. Если человек имеет проблемы с дыханием во время сна, то это дыхание нужно как можно скорее восстановить. Ребят, работает вообще просто супер. Всем привет! Сегодня у нас очень интересный гость Светлана Викторовна Вострухова, кандидат медицинских наук, и по своей специализации она сомнолог. Это достаточно редко мы слышим. Сомнолог кто это? Это специалист по исследованию и лечению проблем сна. Вот. У меня, как вы видите, на руке есть некий гаджет, но пусть это останется небольшой интригой, потом объясню, зачем он нужен. Но вещь очень полезная. Светлана Викторовна, приветствую вас. Здравствуйте. Тематика нарушения сна очень широкая. Давайте сосредоточимся вот там на одной части, которая меня лично беспокоит. Это храп. Я очень часто супругу свою просто своим храпом изгоняю из комнаты, благо есть где укрыться от этого. Это же не безобидная штука. Нет, это не безобидная штука. Так. Храп как звуковой феномен действительно беспокоит партнеров по спальне. Нередко бывает и пугает, если он еще сопровождается эпизодами остановки дыхания, да, то есть пауза в дыхании, потом с характерным громким всхрапом. Дальше опять идет вот этот дизель-генератор, да, который работает в спальне. Это мешает, но не только в звуке, собственно говоря, проблема, потому что за храпом, как правило, следует апноэ. А механизм храпа, то есть как возникают эти звуки, что происходит? Звук возникает в результате того, что воздух не может спокойно, свободно перемещаться по верхним дыхательным путям. То есть либо на уровне носа глотки, либо на уровне рота, либо даже гортана глотки возникает препятствие для нормального тока воздуха в виде смыкания мягких тканей. Это могут быть аденоиды, это может быть искривленная носовая перегородка с полипами, с гиперплазией нижних носовых раковин. Чаще, наиболее часто, это все-таки ротоглотка, это мягкое небо, корень языка и задняя стенка глотки. Человек засыпает, рот приоткрылся, язык немножечко завалился назад. В состоянии сна все эти структуры расслаблены, они начинают касаться друг друга. При касании возникает характерный звук. Дальше все зависит от того, как развиваются события, да, то есть прошел воздух, несмотря на касание, или все-таки возникло смыкание плотное, как бы пробка из мягких тканей. И вот мы имеем попытки вдохнуть, при том, что воздух в легкие не проходит. Да? Вот это называется как раз обструктивным апноэ сна. Обструкция – препятствие, да? Апноэ – остановка дыхания. Считается, что в норме до 5 раз за час апноэ может быть, это не приводит ни к каким последствиям для пациента. Если количество апноэ от 5 до 15, это считается легкая степень, от 15 до 30 средняя степень тяжести, и, соответственно, от 30 и выше, а в моей практике были и 90 в час эпизодов, да, апноэ. Это уже тяжелая степень синдрома апноэ сна. Почему это вредно и опасно, и почему пациент этого не ощущает? Эпизоды апноэ, они редко сопровождаются большими пробуждениями. На что может пожаловаться пациент, что вот у него в ночь он просыпается от чувства нехватки воздуха, ну сколько он таких эпизодов запомнит? Ну 3, ну 5. Но он не запомнит каждый такой эпизод, а их может быть за час больше 60. Когда пациент перестает дышать, у него, естественно, начинает снижаться уровень кислорода в крови. Гипоксия стимулирует дыхательный центр командует диафрагме «давай дыши». Она начинает более активно сокращаться, мы видим эти попытки вдохнуть, да? Вот. Но ее усилий недостаточно, она не может воздух протянуть через пробку из мягких тканей. Соответственно, нужен более интенсивный, сильный вдох,
который можно осуществить с помощью того, чтобы включить дыхательные мышцы, включить мышцы грудной клетки, большие грудные мышцы. А для этого нужно человека немножечко разбудить. Мышцы спят, они тоже отдыхают. Да? Поэтому если развилась остановка дыхания, то, соответственно, нужно, чтобы человек проснулся и сделал вдох. Это называется arousal или микропробуждение. Длится оно 3-4 секунды. Как правило, сознание за это время не успевает включиться. Пациент этих остановок, конечно, не помнит. Но, тем не менее, вот он чуть только ушел в поверхностный сон, у него развилась остановка дыхания, микропробуждение, и опять поверхностные фазы, опять остановка дыхания. То есть он в глубокую фазу сна фактически уйти не может. Отсюда берется выраженная дневная сонливость. Я только встала, я хочу спать. Тяжелая голова при пробуждении, высокое давление при пробуждении. Особенно опасно, если человек много времени проводит за рулем. Это водители-дальнобойщики, профессионалы, занимающиеся перевозкой людей, например. Да? Почему вот в западных странах существует скрининговое обследование водителей рейсов да, на апноэ. Да. Нас апноэ в массовом порядке, конечно, не проверяют. А между тем это самые такие драматические аварии, когда автобусы, когда фуры выезжают на встречную полосу. Да? То есть это, в общем, вещи очень-очень серьезные. Отсутствие глубокого сна, оно же и на соматику влияет. Безусловно. Соответственно, если организм не перегружает эти функции, не перенастраивает Безусловно, управление. это более частые заболевания, да, простудные, снижается сопротивляемость инфекциям. Это прибавка массы тела. Играет роль нарушения гормонального синтеза. Нет глубокой фазы, нет нормального синтеза соматотропина. Да. Снижается синтез половых гормонов. Либидо падает. Кроме того, жировая ткань отлично растет в условиях гипоксии. Вот для того, чтобы человеку расстаться с избытком жировой ткани, ему нужно много кислорода. Если он проводит более половины ночи, да, в условиях гипоксии, то все, что он вечером съел, а это, как правило, люди, которые еще вечером хорошо плотно поужинали, все отлично уходит в жир. То есть, когда мы видим пациента с ожирением, который вдруг резко стал прибавлять вес, вроде бы не изменив своих пищевых привычек, это тоже всегда сигнал о том, что у него, скорее всего, пошла декомпенсация по апноэ сна. Собственно, гипоксия, недостаток кислорода, получается, во сне это хронический, он недополучает кислород. Ну, получается так. Здесь вопрос в том, есть ли у человека хроническая ночная гипоксия. Да? То есть Да. первая фаза у нас какие? Сначала неосложненный храп. То есть как это, храплю, я всю жизнь храплю. Да? Нормально себя чувствует. Нормально себя чувствую, все хорошо. Сонливости у меня нет, и доктор, отстаньте, у меня все хорошо. Да? Потом ситуация каким образом развивается? В положении на спине начинают появляться остановки дыхания. Да? Пока непродолжительные, тоже, в общем-то, как-то особенно на жизнь пациента не влияющие. Дальше, по мере прогрессирования ситуации, особенно набора массы тела, остановки дыхания, храп уже не только в положении на спине, но и на боку. Да? То есть как бы пациент ни повернулся, он все равно храпит и дыхание останавливает. Вот здесь уже можно ожидать того, что у него будут достаточно частыми и глубокими снижения сатурации, соответственно, средняя сатурация будет страдать, да? Но не будет еще снижения базовой сатурации. То есть сатурация – это насыщение крови кислородом, да. saturation. Соответственно, насыщение крови кислородом будет исходно нормальным, снижаться в момент апноэ и возвращаться к норме. А вот хроническая ночная гипоксемия – это когда человек лег, нередко даже еще не заснул, а у него уже сатурация пошла вниз. Это характерно для высоких степеней ожирения, для пациентов с тяжелыми легочными заболеваниями, обструктивными заболеваниями легких. Да? А когда на фоне гипоксемии мы еще имеем провалы насыщения крови кислородом на фоне апноэ, то ситуация может быть действительно жизнеугрожающей. И какие это могут быть последствия? То есть это хроническая гипоксия, она, по идее, приводит в том числе к снижению интеллектуальной функции. Скорее не интеллектуальной, а, наверное, когнитивной. Когнитивной. Да, то есть будут снижаться память, будет труднее сконцентрироваться, будет беспокоить, как мы уже говорили, дневная сонливость выраженная, и все труднее человеку будет выполнять свои повседневные социальные функции, да, из-за того, что в хронической гипоксии постоянно находится. Чтобы попасть на прием к сомнологу, к любому врачу, нужно уже иметь жалобы, да, чтобы что-то тебя беспокоило. А вот из этой картины, которую сейчас вы описали, получается, что конкретных жалоб нет.
так они как бы живут, когнитивные функции у него снижаются, но он может это не замечать. Так это и работает. Да, собственно. в общем-то, как-то так оно и работает. Это, несмотря на громкие звуки храпа, эта болезнь немая для пациента, потому что в течение достаточно длительного времени он никаких дискомфортов не испытывает. А поскольку в случае с апноэ мы имеем ситуацию очень протяженную по времени, там можно храпеть 10, 15, 20 лет, и ухудшение клиники такое постепенное, такое, казалось бы, невинное для пациента, что, конечно, он вполне может пропустить тот рубеж, за которым уже вообще-то случаются ночные сосудистые катастрофы. Инфаркт и инсульт. А в чем механизм, как это связано? Если человек перестает дышать, ну, допустим, вот вас начали душить. Несколько секунд у вас давление еще не повышается, а нередко даже снижается. Это первая фаза гипоксии. Вторая фаза гипоксии, у нас самый энергопотребляющий орган – это мозг. Кислорода ему надо больше всех. Поэтому на гипоксию он реагирует срочно, включается аларм-система, то есть в крови кислорода мало, но мне лично, мозгу кислорода надо много, гоните все, что есть мне. Поэтому сердце начинает усиленно работать, повышается артериальное давление. Но сколько выдержат сосуды, какой у них ресурс? Один человек в апное 10 лет проживет, а другой 1,5 года. Не так давно в семье моих знакомых тоже произошла трагедия, умер человек 34 лет от роду. Не было никаких симптомов на тот момент сердечно-сосудистых заболеваний, были бляшки в сердце, может быть, мы уже не знаем, потому что он скончался во время сна, и скорая приехала уже к хладному телу. Литературный пример. О. Да. Это у нас «Раэль в кустах», мне Светлана рассказала перед съемкой. В отечественной литературе прекрасный пример – это Илья Ильич Обломов, который, будучи по своей психической конституции человеком достаточно пассивным, любивший такие простые радости, как покушать. Апноэ заболел достаточно рано, то есть роман начинается с того, что ему 35 лет, и он уже спит с выраженным храпом, ему все время хочется спать, как он говорит своему слуге Захару, ну а теперь я совсем измучился, засну часочек, а ты меня, укрой. Такой образ жизни, естественно, способствовал тому, что вес у пациента этого нарастал. И там есть совершенно замечательный эпизод, когда к Обломову приходит доктор, и вот он спрашивает, кашель есть? По ночам, отвечает Обломов, особенно когда поужинаю. Голова болит, изжога бывает, биение сердца бывает. Он на все эти вопросы отвечает утвердительно. То есть это на самом деле великолепно описанный синдром апноэ сна. Синдром привел героя к фатальным последствиям. Когда ему не было еще 50, Обломов умирает от 3-го инсульта, которые с ним случаются подряд в течение года. Как все-таки, если нет жалоб, как попасть к вам на прием? То есть как люди попадают вообще к вам на прием? Часто, в общем, я надеюсь, мы всех оповестили о том, что ждать не надо, и если есть храп, нужно идти к сомнологу и разбираться. А в результате к вам попадают люди уже на запущенных стадиях? Знаете, когда я начинала заниматься сомнологией, еще приходилось не только пациентов, но и коллег убеждать в том, что эта штука не выдумана. Сейчас в масс-медиа достаточно много информации про храп. Нередко люди уже приходят насколько-то уже информированные, то есть они знают, что храп – это опасно. Если пациент замечает за собой, что если у него ночью бывает пробуждение с чувством нехватки воздуха, если он постоянно просыпается с тяжелой головой. Очень характерный симптом бывает, описывают пациенты, ведут к кардиологам с этой жалобой, что я просыпаюсь, у меня давление высокое, 160-180, а я еще таблетки никакие не выпил, а через полчаса у меня давление 140. Вот это классика для синдрома апноэ сна. Пациентам с учащенным ночным мочеиспусканием. Есть важный нюанс: мочеиспускание полным объемом мочи. То есть когда это капли, это аденома простаты. Когда это полный объем мочи, 3-4 раза, 5 походов за ночь в туалет, это часто наши пациенты от апноики. Куда они идут? К урологу. То есть это их так организм будет, что ли? Да. Ага. Организм очень умно устроен, он нас может разбудить разными способами. То есть он может выработать натриуретический пептид и сказать, ты хоть так, пойди подыши, пока ты в туалет ходишь. Может нарисовать кошмарное сновидение, которое нас разбудит. Это еще один из способов разбудить крепко спящий мозг.
Пациенты нередко рассказывают о погружениях под воду, о том, что являются покойные родственники во сне. Да? То есть вот такие тревожащие, пугающие сновидения, они заставляют проснуться, продышаться. Вот такие маркерные симптомы – это, в принципе, уже достаточное основание для того, чтобы пойти узнать, а все ли там у меня в порядке, собственно, что со мной по ночам происходит. И тут мы подходим, собственно, к объективной диагностике. Да. Да. На руке у Юрия пульсоксиметр, ночной мониторный, такой маленький, довольно удобный в ношении гаджет. Это в сомнологии как ЭКГ в кардиологии, скажем так. Это то, что позволяет отделить здоровые направо, больные налево. Это самое простое. Это то, что может как раз назначить доктор, к которому пришел пациент. Доктор информированный о том, что у него может быть апноэ. То есть это уролог, к которому пришел пациент с частым мочеиспусканием, полным объемом мочи, при том, что не похоже, что у него, например, хроническая болезнь почек с почечной недостаточностью. Это может быть доктор-терапевт или кардиолог, к которому пришел пациент с высоким давлением. Это может быть невролог, к которому пришел пациент с утренними головными болями и с жалобами на сон. Вот не приведи Господь ситуация, когда тучный пациент с жалобами, которые мы уже описали, получает терапию снотворными, потому что как раз снотворные могут его в этой ситуации просто убить. Еще углубить сон, и механизм пробуждения, чтобы продышаться, может просто не сработать. И остановка дыхания в 40 секунд может стать остановкой дыхания в 3 минуты, и мы пациента потеряем. Пульсоксиметр пациент надевает перед сном. Да. И он в течение ночи, этот датчик меряет пульс и насыщение крови кислородом, и он записывает таймлайн, линию всего сна, да, где видно динамику насыщения и пульса. Да. И это, в принципе, достаточная уже информация для того, чтобы какую-то диагностику осуществить. Это достаточная информация для врача и для пациента, да, для того, чтобы, собственно, к сомнологу пойти. Очень удобная штука, спать, я думаю, с ней вообще не проблема. Не проблема. По сравнению, кто когда-нибудь делал монитор артериального давления, с манжетой, с этой, которая надувается каждый. Да. Вот все, что придумано для диагностики сна, намного комфортнее, даже развернутые системы большие, они намного комфортнее, чем монитор АД. Так что это совсем не страшно. Так, здесь будет монтажная склейка, и появится новое устройство. А вот и новое устройство. Что это? Это респираторный мониторинг. Здесь фактически тот же пульсоксиметр, но еще оснащенный датчиком дыхания. То есть мы можем при помощи канюльки ловить дыхательный поток. Да? Вдохи, выдохи, храп. Потому что кроме обструктивного апноэ бывает центральное апноэ у людей, перенесших черепно-мозговые травмы или постинсультных больных. Да? Здесь мы уже видим, как эти нарушения связаны с дыханием. Была ли остановка дыхания за счет смыкания мягких тканей, или это все-таки за счет того, что дыхательный центр плохо работает? То есть для диагностики синдрома апноэ сна, изолированно, если мы не берем сложных синдромов, когда человек при этом еще бессонницей болеет, скрежещет зубами и ногами дергает во сне, да, то вот этого вполне достаточно для изолированного синдрома апноэ сна. Надо сказать, тоже достаточно комфортно. Я не думаю, что будут проблемы с засыпанием. Она вполне терпимая. Он прям показывает, кстати, вдох и выдох. У него датчик есть, то есть индикация есть. Да. То есть он скорость просто потока воздуха промеряет, видимо. Да. И вот это уже устройство, которое не врач общей практики, а именно сомнолог устанавливает. Это устанавливает сомнолог. Соответственно, по результатам мы получаем количество остановок в час, их продолжительность, насколько эти остановки вызывают снижение насыщения крови кислородом. Если человек имеет проблемы с дыханием во время сна, то это дыхание нужно как можно скорее восстановить. Тогда мы убиваем много зайцев сразу, мы возвращаем человеку спокойный сон без прерывания его микропробуждениями. И самое главное, мы получаем ровное насыщение крови кислородом в течение всей ночи, соответственно, сердце работает, сосуды не перенапрягаются, риски сердечно-сосудистых катастроф уменьшаются в разы. Ему еще нужен гироскоп какой-нибудь, чтобы считать, сколько я ворочаюсь? Или для этого другие устройства? Есть подобные системы, но в конкретно этой модели этого нет. Она не оценивает положение тела. Вообще хорошо, конечно, когда еще можно и положение тела оценить, то есть храпит ли человек только в положении на спине или на спине и на боку, да, то есть связь, есть такое понятие, например, как РЭМ-зависимая гипоксемия, то есть человек даже без апноэ выдает снижение сатурации только в фазу сновидений.
Но это тогда электроэнцефалограмму нужно ставить. Да, это сомнография. О, а что это? Еще более развернутая система, которая позволяет оценить фазы сна, их продолжительность, структуру сна, насколько она нарушена или не нарушена, в сочетании с оценкой дыхания, сатурации. Все, кроме ЭКГ, сомнографическая установка. То есть, охватывает. условно, еще к этому добавляются датчики. Они есть разные. Есть израильская система, которая работает, датчик на груди крепится, он оценивает дыхание, положение тела, маленький такой. Ну а развернутая полисомнография — это датчики на голове, это датчики окулографии, движения глаз мы смотрим, датчики на мышцах жевательных, мышечный тонус смотрим. Вот это и для пациентов, скрежещущих зубами при бруксизме, да, мы можем эту ситуацию поймать. Это датчики ЭКГ, это вот на руке пульсоксиметрический датчик, на груди датчик положения. То есть такая вот уже большая система. На ноги можно датчики поставить, когда синдром беспокойных ног мы смотрим. То есть это вот тоже вот такой, скажем, топ. Но это на дом не выдается. Нет, это только стационар, конечно. У нас в Ильинской больнице все это проводится. У нас сейчас есть пульсоксиметр, у нас есть респираторный мониторинг, у нас есть средства для того, чтобы лечить апноэ. Полисомнография у нас есть сейчас. Полисомнография. Вот это у нас стационарное есть. исследование, Стационарное, которое да. целиком снимает все: ЭКГ, электроэнцефалограмму, Да. ну и, соответственно, пульс насыщения крови кислородом. Да. Так, хорошо. Значит, с диагностикой разобрались. Как лечить? Ну, давайте Что дальше? следующий Что дальше гаджет делать? будем доставать. Следующий гаджет студии. Добрались, наконец, до лечения. Да? Вообще методик лечения синдрома апноэ сна на данный момент существует 3. Это СИПАП-терапия. Вот гаджет, который вы видите на столе, это, собственно, есть аппарат для СИПАП-терапии. СИПАП расшифровывается как Constant Positive Air Pressure. Постоянное положительное давление в дыхательных путях. Идея аппарата в том, чтобы воздушной подпоркой расправить мягкие ткани рота, носа, глотки, чтобы не было смыкания, не было остановок дыхания. Да? Поскольку проблема чисто механическая для дыхания, то таблетки, капли или еще какого-нибудь волшебного средства для того, чтобы устранить механическое препятствие, нет, его можно, соответственно, устранить только механически. Соответственно, воздухом, если это СИПАП, лор-хирургия, если она показана, либо внутриротовые приспособления, капы так называемые, которые надеваются на челюсти, не давая нижней челюсти западать назад во время сна. Ну вот я когда пациентам демонстрирую вот этот аппарат, маски, да, обычно возникает вопрос сразу: у вас возник? У меня возник, да, заснуть с этим реально. Вот. Как с этим вообще спать? Пациенты с тяжелым апноэ тоже задают этот вопрос, но после 1-2 ночей вопрос отпадает, потому что комфорт, который возникает при использовании СИПАПа, когда не прерывается сон, когда не приходится бороться за вдохи, когда человек наконец-то начинает глубоко спать, он искупает полностью наличие на лице маски. Вот я вас прошу подержать эту штуку в руках. Как мы работаем на приеме, да, приложить ее к Выглядит, лицу. кстати, очень круто и хай-течно. Это австралийская маска. А вот есть у нас носоупор, да, который помогает не давить сильно на маски, на переносицу. Да? Да. Вот. Спрашивают иногда, а не задохнусь ли я в этой маске? Задохнуться в маске невозможно, дыхательный контур открытый. Вот попробуйте сделать выдох в маску сильный. Ага. Класс. Отличный момент. Значит, прижать к лицу плотно, чтобы не было утечки из-под маски, дышать спокойно, обычно аппарату не помогаем. Ребят, работает вообще просто супер. Класс. Сейчас вот то, что сейчас получилось, это система автостоп сработала, то есть пациент маску убрал, перестал дышать, чтобы аппарат сам выключился. Значит, дышать спокойно аппарату не помогаем. Обычное дыхание. Вот это то, чему всегда мы обучаемся на приеме, потому что пациенту очень хочется, когда ему дует аппарат в лицо, сделать более глубокий вдох. Не надо, будет гипервентиляция. Вот сейчас как раз просто учимся дышать обычно. Через воздушную подпорку. Какое-то время на эту адаптацию, конечно, уходит. Нет, еще я адаптировался. Ну, замечательно. Это вам, наверное, не очень удобно в этой маске говорить, хотя говорить в ней можно. Супер. Снимайте через голову. Да, должен сказать, что на вдохе
отлично чувствуется, как он очень интеллигентно усиливает давление. Первые такие аппараты были оснащены двигателями от стиральных машинок. Можете себе представить, с каким звуком они работали. Вот. Сейчас это практически бесшумно, и партнеру по спальне спать не мешает. По сравнению с храпом вообще красота. Да, теперь мне понятно. Это очень действенная вещь. Не могло быть иначе, потому что воздух расправляет мягкие ткани, они не смыкаются, храпа нет, человек спит. Могу себе представить, что ощущает человек, который десятилетиями спал с гипоксией, по сути, и тут эта штука ему за ночь нормально все вентилирует. По-разному. Есть пациенты, которых работает с первой ночи аппарат, они просыпаются и говорят: круто, вот это то, что мне надо. Ведь, ну, по сути, это же протез. Дыхательный протез. Дыхательный протез. Класс, дыхательный протез. То есть если Точно. человек сам не может нормально дышать, аппарат помогает ему это делать. Меня все, бывает, часто спрашивают пациенты: а вот я к нему привыкну, и будет у меня зависимость от аппарата. Это не зависимость. Это восстановленная с помощью аппарата функция. Да? Если человек, допустим, с ожирением имел апноэ, и в результате правильно направленных усилий снизил вес на 10, 15, 20, а некоторые и 40, и 80 килограммов, апноэ может уйти. Ага, ну да, Соответственно, логично. аппарат уже не потребуется. Кто когда-нибудь худел, знают, что вот первое лицо опадает, вроде бы как это лицо уже обвисло, а живот еще большой. Но в этом, при том, что это эстетически может не очень красиво, но это великая мудрость природы, потому что первыми освобождаются дыхательные пути. Да, есть пациенты, которые не могут справиться с тем, что у них маска. Клаустрофобия, если развивается, да, ну вот тогда приходится искать другие способы, комбинировать. Есть другие маски, вот я принесла две, на самом деле есть еще более маленькая, есть носовая конюлька, пожалуйста, вот можно такую. Это только на нос, да, это носовая масочка. Можно так. 90% успеха СИПАП-терапии именно в правильно подобранной маске. Ну да. Если пациенту удобно, он будет спать с аппаратом, независимо от его модели, да, или там, степени комфортности подъема давления, все равно во сне, слава богу, мы не так остро воспринимаем эти помехи от аппарата. Но главное, чтобы пациент заснул. А заснуть ему либо мешает, либо не мешает маска. Дорогая эта штука? Маска или сам аппарат? Аппарат. Ну, скажем так, в районе 100 тысяч со всеми. Вот. Ну, это посильно. Есть и более дешевые, можно обеспечить себя моделью там и за 30-40 тысяч, да, если это совсем простой СИПАП, без автоматики. Ну, вот он как пылесос, он дует с одним давлением в течение всей ночи. Ну, по сравнению с инсультом, в общем, точно недорого. Ну, как-то да. В Германии, в США там, по системе медицинского страхования СИПАПы, простые СИПАПы вот, выдают бесплатно. То есть государство берет на себя эту функцию обеспечения. Ну, вот на чем точно не надо экономить, это на маске. Маску нужно выбирать самую комфортную из всех, которые вот есть в линейке, да, которая именно конкретному лицу подходит. А на аппарате можно сэкономить, если нет противопоказаний. Не, ну это просто state of the art, я должен сказать. Как бы она, во-первых, красивая, во-вторых, нежнейший вот этот материал. Немецкая, да? Это немецкая, это Dovenstein австралийская. Medical. Да. Собственно, я пробовала в этом спать, при том, что апноэ у меня нет, а засыпаю я достаточно чутко, вполне терпимо, а при наличии заболевания там на самом деле не надо пациента уговаривать. Для легких степеней апноэ это не подходит, потому что дискомфорт превысит физиологические ощущения пользы для пациента, конечно. То, что касается лор-хирургии, это работает и работает очень хорошо, но работает у пациентов нетучных. У тучных не больше 30% эффективности. Ни в одной точке происходит смыкание у тучного человека. Да? Далеко не всегда, резицировав небный язычок или даже приподняв мягкое небо, можно у тучного человека достичь компенсации дыхания. А у худых прекрасно. У деток тоже апноэ детская – это тема, это проблема достаточно серьезная. Да? У нас большинство детишек с аденоидами. Да? Это очень частая проблема, с которой обращаются родители к лор-врачам. Вот. И в разное время бытовали разные стратегии, преимущественные стратегии выбора. Да. Сначала удаляли гиперпластичные аденоиды. Потом говорили, давайте не будем трогать, давайте перерастет. И действительно перерастают, но не все. Какой критерий? Если ребенок захрапел, то ему нужно сделать пульсоксиметрию, есть детские датчики.
И если мы видим снижение сатурации, то однозначно аденотомия, потому что ребенок растущий, у него не будет инсульта, у него будет на фоне гипоксии нарушение развития. Понятно. У него будет нарушение развития лицевого скелета, ему будет тяжело в школе, у него будет сонливость, не будет успевать, и это будет из-за аденоидов фактически, да, можно человеку испортить будущность. Ну зачем же? Хорошо. Друзья, вы поняли, храп – это не шутки, результат может быть как у Обломова. Вот. Куда обратиться, теперь вы знаете. Спасибо за очень интересную беседу. Меня, конечно, потрясло наличие дыхательного протеза. Спасибо вам огромное. Спасибо. Приду к вам на прием. Буду ждать.